Приехал Костик, приехал. Костечка, ты приехал. Маленький сыночек, как приятно тебя видеть, маленький мальчик. Ну давай, пойдем. Яблоки могут тебя прибить. Ты под яблони не ходи. Он, наверное, испугался я. Ты да, они падают. Он, наверное, испугался, залез в свою любимую переноску. Костечка, яблоки падают. Ты около под яблони не ходи. Там может яблоко в голова попасть. Вот. Да, сейчас я Костика забираю.